Вітаю учасники інтерв'ю. «Актуальне сьогодні доктор економічних наук, радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Віктор Сергієв і генеральний директор Нікопольського феросплавного заводу, доктор технічних наук. Отже, в мене сьогодні два доктори наук у студії. Володимир Куцин. Вітаю вас! Дякую, що прийшли. Будемо говорити сьогодні про розвиток промисловості на Дніпропетровщині. Отже, таке перше запитання. Всі звикли думати. Ми в цьому виховували з Дніпропетровщина, промисловий регіон, житниця космічна столиця. Останні події на сході держави змушують, мабуть, промислові підприємства переорієнтуватися трошки, шукати нові ринки збуту, нових партнерів, партнерів підписувати нові контракти. Отже, на думку вашу, дорогі мої гості, скажіть, яку галузь сьогодні треба на Дніпропетровщині розвивати в першу чергу? у мене питання. Будь ласка, пане Вікторе. Ну, відповідь простою, що називається на поверхності. достатньо посмотрети. результаты работы области по отраслям. Если мы возьмем итоги вот уже 8 месяцев, то это около 150 миллиардов гривен э, реализованной промышленной продукции. Из них две трети – это горно-металлургический комплекс. Вот. Поэтому нравится нам это, не нравится. Но так сложилась экономика Днепропетровщины, что это у нас главная отрасль. Она имеет целый ряд недостатков. Над этими недостатками мы работаем. Мы хотим, чтобы она была более энергоэкономная, экологически чистая. Нам бы хотелось, чтобы она не заканчивалась рудой, концентратом, там, чугуном и какими-то полуфабрикатами, чего сейчас в области производится почти 70%. И это плохо. Нам бы хотелось, чтобы это конч... заканчивалось горно-металлический комплекс законченным каким-то готовым к использованию продуктом. То ли трубой, то ли амортизатором, то ли какой-то арматурой уже полным э, циклом. Полным циклом а? да Вот это то направление, в котором мы должны развивать горно-металлургический комплекс. Но то, что мы должны его развивать, это не вызывает никакого сомнения. Хотя, конечно, нам бы хотелось, чтобы у нас было более мощное машиностроение, чтобы мы не теряли те позиции, которые у нас ранее были и в космическом машиностроении, и в транспортном машиностроении по этим направлениям. А почему бы не стать и столицей it технологий Днепропетровскую, я имею в виду. У нас для этого все есть. Прежде всего, умные, молодые, хорошие жители Днепропетровской области. Так, а как в этом направлении работают? Э, Айтишная столица, я имею в виду. Айтишная столица. Ну, скажем так, это, эти процессы идут и очень активно. И у нас достаточно много предприятий и организаций, которые занимают довольно весомые позиции. У нас умные люди, программисты, это всегда славилась Днепропетровщина и сейчас особенно. Только сегодня у меня была встреча по поручению губернатора И мы выстраиваем тот путь, который надо пройти. А этот путь действительно надо пройти. И здесь много нюансов и законодательного уровня, это и интеллектуальная собственность, которая должна быть защищена, и налогообложение этой деятельности. Многи вопросы ещё не урегулированы, но мы взяли за это дело. Мы будем сподіватися, що це не тільки мрія, а є якісь конкретні кроки, так? Обязательно. А давайте по думку практика, будь ласка, пане Володимиру, скажіть, яка ваша думка на щот першочергового розітку ГМК? Ну, однозначно сегодня это энергосбережение, однозначно, потому что я согласен со своей карьерой. Вытияют и дотримываются? Однозначно, так. это даже тут просто <с> все нормальные люди это понимают. Так ну, действительно. Сказал, Пан я, Виктор на поверхне лежит. Да, так? я с Виктором полностью согласен uh -huh. о том, что, ну, традиционные вот развития предприятий горнозаводского комплекса, но оно все-таки шло не, несколько однобоко, и вот наследство, которое осталось от Советского Союза, нам, конечно, очень сложно с ним сегодня маневрировать, вот конкурировать с европейцами в плане и себестоимости прежде всего, а учитывая сегодняшнюю ситуацию, нынешнюю и в перспективе понимаем сложности по обеспечению природным газом, понимаем те сложности, и не просто понимаем, а чувствуем их сегодня уже, с обеспечением электроэнергии из-за дефицита углей и так далее. Это реально выходит на первое, на первое. Но работает про конкретные кроки трошки физнейшие я вам питание задал. Мы не сегодня начали эту работу, да. мы да. Ее начали 10 лет назад, а может быть и 15. Угу. И достаточно эффективно в этом. Далекогляднее. Далекогляднее, да. Сразумеваемо. <с> У так, заставляє так заставляють. Зрозуміло. Е, давайте поговоримо про те, скільки великих обласних промислових підприємств були орієнтовані суто на Росію, як вони зараз виживають. Що можете розказати про це? Я маю на увазі, чи можуть вони успішно далі працювати, виплачувати зарплатню, не скорочувати персонал, е, надавати соціальні гарантії, які були обіцяні ну, як мінімум. Будь ласка, це до вас, пане Віктор. Прошли <кій> рік ми кончали. заканчивали прошлый год с оценкой такой, где-то до 40% нашей областной промышленности ориентирована на российский или сенговский рынок. Вот. И это, конечно, ну, исторически так сложилось. Мы в межгосударственной кооперации очень активно работали. Вот. И это так было. Значит, уже с начала этого года с приходом новой команды в область, губернатора Коломойского, мы активно начали в этом направлении работать. Вот. И определенные результаты уже достигнуты. Ну, достаточно сказать, что за вот этот небольшой период в городе, в области, в Днепропетровске, перебывали, наверное, десятки послов различных стран. Вот два дня назад у нас был первый секретарь посольства Южноафриканской а республики. Да. Вот. Ну и перед этим были десятки. Понятно, что все это работает для того, чтобы переориентировать наши предприятия на европейские, мировые рынки. И в этой части наша, наш горно-металлургический комплекс, особенно в его горной части, менее завязан на Россию. Uh -huh. вот. Сейчас вот ГОКи э, Кривого Рога практически не снизили свои объемы работы. Работают 99, почти 100% прошлого года. Потому что рынки у них дальше. И это и Азия, это, это весь мир. Вот. Я думаю, по феросплавной то отрасли же, да, то да, же спытаем. самое угу, мы можем угу. сказать. Но есть специфические наши направления, которые, ну, завязаны, что, что называется, намертво. Это прежде всего космическое наше направление. Угу. И сейчас очень сложное положение на Южмаше, очень сложное. Кстати, на КБ совершенно противоположная ситуация. КБ южная. Да-да. Многие путают, что это одно и то же. Это совершенно разные вещи. Так вот КБ, оно действительно сориентировалось, может быть, вовремя и много лет назад, и что называется, разложило свои э, яйца в рейтинг, интеллектуальные в, в, в разные угу. корзинки. Вот, они работают и по Грамотный Америке, рай. вы знаете, Таурус система, и по Бразилии, и с Европой, и с Китаем. Кстати, южная Африка приехала один из вопрос развивать вместе космические исследования. я хотела спросить, Все визиты, какие-то результаты конкретно дают? Безусловно. Вот сейчас, вот если было где-то до 40%, то сейчас по оценке специалистов, экспертов области, уже где-то мы на 20, ну на 30% в некоторых отраслях мы все-таки ушли от российского рынка. И дальше уходим. Трубники же были очень сильно связаны. То квотирование, которое трубники наши переживали, оно било очень больно. А сейчас, пожалуйста, тот же синтравис, это нержавеющие трубы высшего качества, это аробусы и другая суперсовременная техника, они работают на весь мир. И вот если бы наша металлургия заканчивалась именно таким продуктом, это было бы, конечно, здорово. Разумею вас, бажаю, чтобы так и было. Скажите, пожалуйста, пане Володимиру, как у вас? Эти справы. Ну, я сказал бы таким образом, мы безусловно работаем с Россией и работали, и продолжаем работать сегодня. Доля, ну вот этот сегмент рынка, он уменьшается в России, причем он, это не сегодня, потому что мы тоже работаем, в принципе, ферослава отгружаются более чем в 50 стран мира. Мы работаем с самыми высокотехнологически развитыми странами, мы отправляем ферросплавы в Японию, в Южную Корею, в все страны ЕС, в арабские страны, в Канаду, в Соединенные Штаты. То есть мы тоже не сегодня начали к этому готовиться, но учитывая и прогресс российских металлургических предприятий, а сегодня есть ну, достаточно продвинутый в технологическом плане это и Новолипецкий комбинат, и Череповецкий, Северсталь и Магнитка, то есть мы продолжаем с ними работать. С одной стороны, с другой стороны... Объемы тише или меньше? Нет, объемы, конечно, уменьшаются в целом, но они не потому, что мы уходим с России, а потому что мы работаем с остальным миром. То есть если, можно сказать, там 7-8 лет назад это было 40%, то сегодня это 20%, 15%. Это первое. И второе, мы продолжаем и работать с ними в плане закупок э, с, с сырья, сырья, для себя. Mm -hmm. да прежде всего коксоугольной продукции и вот вот эти проблемы, которые сегодня возникли, вот к сожалению, ну для примера, если раньше, ну во-первых, это украинские угли, которые мы просто не можем вывести из Донецкого, Луганского uh -huh. региона, ну и Ростовская область России, Кузбасс, хотя это уже Сибирь, но сегодня вынуждены покупать уголь в Колумбии. В Китае, представьте себе, логистику эту да. доставку. Но мы с Россией продолжаем работать, мы не На упускаем. но это же катастрофически. Безусловно. Могут, да? Вот это уже как бы основной вопрос конкуренции угу. именно по, по себестоимости, это конкурентоспособность своей продукции. Для вас це не катастрофічно, я так розумію. Справляйтеся. Да. Хочу трошки перевести на іншу тему розмову. Давайте ми зробили таке соцопитування. Питали у людей, чи відчуваєте ви соціальне партнерство великих промислових підприємств з містом, місцевою громадою. Давайте послухаємо, що відповіли, і далі продовжимо. Будь ласка, дайте нам соцопитування. Steel, я не думаю, что, что, они очень заботятся. Хотя они в социальный пакет выплат всех обещали рабочим, что будет сохранялась заработная плата, и отпуск, и оплата больничных. Я, допустим, точно не могу вам сказать, или действительно так на самом деле. Я из города Никополя. Ферросплавный завод заботится о своих рабочих. Ну, частично закреплены за ферросплавным заводом там территории, за которыми они ухаживают. Да. До ферросплавного завода прекрасная дорога, уже несколько лет сделана, но она действительно сделана качественно, поэтому ни одной ямки, ничего. Все остальное по городу, это все бюджет городской. Я думаю, что обязательно помогают, если обращаются городские власти. Я когда был начальником строительного управления, ко мне обращались, я выделял технику, людей и так далее. Но это было давно. Сейчас я на пенсии, мне 75 лет, но я могу сказать, что если город обращается, ни один руководитель никогда не откажет. Надеюсь на это, очень надеюсь. По, центральному, по центральной части города это заметно, что что-то делается. Нужно, наверное, ну, принуждать их может, через социальное давление на них участвовать в этом процессе. Но просто так, что они что-то должны, по-моему, это не, незаконно. На сегодняшний день, наверное, нет. Этого не ощущается. Все запущено. Все так на самотек. Нет, Я этого не чувствую. Раньше, да, мы ходили на субботники. И убирали городы. И... А теперь я этого не чувствую. Пожалуй, им теперь тяжелее. Я не местная, я Запорожья. Помогают, помогают. Уборка территории бывает у нас, да, бывает уборка территории. Особенно в зимний период, когда Галалют тоже бывает помощь по уборке снега. Отже, ви почули відповіді пересічних дніпропетровців, Я от хочу вас таке спитати, чи про це мало говорять? Чи люди взагалі не розуміють, що таке соціальне партнерство? Давайте, по-перше, розслумачимо, що це таке, а потім з'ясуємо, чи є це, ця співпраця. Пане Віктору, вам з Ну э, у нас в області ну, можна сказати, насаждається такий лозунг, що успішний бізнес. на Днепропетровщине, на это социально-ветповидальный бизнес. Вот. И в этом направлении э, ну, работают все стороны социального диалога. И власть, и работодатели, и профсоюзы. И у нас есть много примеров практических осуществлений вот такого лозунга. Я бы назвал ДТЭК Павлоград-Уголь. Э, ДТЭК вообще и Павлоград-Уголь в том числе. Это целый ряд территорий, где уже не один год идут ну, конкретно такое взаимодействие предприятий, шахт, облэнерго, генерирующих наших предприятий электроэнергии с местной властью. В этом году это вышло уже на уровень договоренности с областной властью. Mm -hmm. То есть это уже взял на себя под контроль губернатор. Есть примеры по Днепрезижинскую, ДМКД. Вот здесь критика прозвучала в адрес Арселора. Ну, народ говорит правильно, и к народу надо прислушиваться. Призыв Игоря Валерьевича повысить на 20% заработную плату, оплату труда, который вот прозвучал с его приходом в область, это марта, апрель, так. значит, Арселор подхватил одним из последних. Одним из последних. И вот то, вот, как прозвучало, тут, это правда. правда. да. Хотя, я должен сказать, что социальный пакет очень мощный на Арселоре. И уровень оплаты труда у них хороший. Они в лидерах у нас по области. И жилищным строительством, кстати, они занимались, сейчас немного таких примеров можно привести, они еще год-два назад сдавали целые жилые дома. Да, вот. Но, тем не менее, есть вопросы. Я думаю, многое может из своего опыта сказать и Владимир Семенович, потому что, ну, если не весь Никополь, на традиционно половина не копали, это социальная ответственность ферросплавная. Остальная часть была раньше закреплена за трубниками, но про это мы сейчас говорить не будем. Но я, заканчивая, хотел бы отметить один момент, что это все идет как бы в дополнение к тому, что работодатели делают по закону. То есть они платят налоги, они платят зарплату, они делают все отчисления, связанные с заработной платой. И это все в значительной части уходит в Киев. За 8 месяцев из Днепропетровской области в Киев ушло 15 миллиардов гривен центральных налогов. Назад вернулось 4 с небольшим миллиарда в виде субвенции. Имеется в виду зарплата бюджетникам, там, мамам. Там. Да. Угу. Если от первой цифры отнять вторую, получится больше 10 миллиардов. Это прошло 8 месяцев. К концу года будет еще 4 миллиарда. То есть 12 миллиардов область отдала... Ну, для других. Президент Порошенко сказал, что 20%, где-то там называлась эта цифра, 20% оставлять в регион. Если бы нам оставили это 20% от, от, их от тех 16 угу. миллиардов, то это 3 миллиарда нам бы хватило. Достроить объездную дорогу, съезд Кальдатского моста, больницы, школы. В общем, мы бы не ходили, не бы не да. хотели с протянутой рукой, да. мы бы могли социально более активно поддерживать наши незащищенные слои. Вот это вот очень важно, потому что то, что социальное партнерство, да, оно всегда должно быть. Вот, і а це роб... додаткове навантаження? Додаткове, це не да, да. А, а ми ж да, вот, і так навантажені. От віддайте нам хоч трохи Дніпропетровщина розстріляється. І будемо розвиватися. Скажіть, будь ласка, ідеальна модель співіснування правослового підприємства і міста, на ваш погляд, яка вона? Когда понимают друг друга, когда встречаются, когда мэр – частый гость на предприятии, когда руководитель может, приходит помочь, а в мэрию. Помочь, да да. Помогать, да. Вот это нормально, uh -huh. это нормально. И тогда все в порядке. Потому что руководителю важно не только, как себя чувствует работник во время 8-часового рабочего дня. Ему важно, как он отдыхает. Как учатся его дети, какая у него обстановка дома, тепло у него в квартире, светло у него в квартире. Тогда он придет на работу с хорошим настроением с и с высокой и видать, производительностью да. труда. Это самое главное. Пане Володимире, как у вас? Ну, прежде всего, мне, конечно, приятно было, когда моя землячка э, отметила... В центре Днепропетровска да, рассказала отметила, про переславный да. Что в Никопали, как бы, с этим, э, э, скажем так, нормально. Вы знаете, я 15 лет руковожу Заводом. И я никогда не отделял от производство, ну производство это производство, но э, я с Виктором полностью согласен. Работники завода их сегодня 6 тысяч. И 6 тысяч ветеранов завода, которые живут в городе Никополе. С учетом членов семей, э, детей и так далее, но ну, каждая семья в Никополе так или иначе связана с феросплавным заводом. Поэтому я реально не отделяю жизнь этих людей и еще раз повторюсь, полностью согласен с Виктором Владимировичем в том плане, что человек отработал 8 часов на работе, условия труда на заводе созданы хорошие, выполняются все, так сказать, гарантии социальные. Кроме того, вот есть такое, ну вам, наверное, тоже знакомо, что такое коллективный договор да, на да, заводе. Да. Вот Но коллективный договор есть. на ферросплавном заводе, но ну, на протяжении последних 10 лет, как минимум, это один из лучших договоров во всем горном металлическом комплексе Украины. И э, масса социальных вопросов. Наверное, просто времени не хватит, если я это буду перечислять. Хотел бы сказать, что за 15 лет от моей работы ни один социальный... Нет, договор классный, но вин выполняется? вин выполняется. А вот у нас в пятницу как раз прошло, прошла конференция. Присутствовал председатель областного комитета профсоюза, заместитель центрального комитета. Э, так вот... Это все выполняется действительно. И я еще раз говорю, я не отделяю себя. И кроме того, ну и по возрасту, и по опыту я э, значительно опытнее, чем руководитель города сегодняшний. И я не жду, мне формально э, подписать этот договор о социальном партнерстве необходимости нет. Я каждый день бываю в городе, я вижу городские проблемы, и я работаю на упреждение. Я не жду, когда меня попросят. А я понимаю, что это делать надо для людей. Вот когда городской бюджет будет наполнен настолько, что он будет в состоянии справляться с проблемами, а сегодня mm -hmm. этого не происходит. И феросплавный завод более чем на 30% наполняет своими отчислениями городской бюджет. Чем выше зарплата на феросплавном заводе, естественно, то налог на доходы физических лиц, которые остаются в городе, он выше. И мало того, уже на протяжении, опять же, многих лет, когда феросплавный выплачивает заработную плату, а мы ее на протяжении 15 лет платим не на два дня а на два дні раніше і ніколи такого не було, щоб і налоги, кстати платим раніше. То ціни в Нікополі на базарі повишають в той день, коли Серслан не плачуть заробітну за плату. Може бути не очень хорошо класна. Ідеальна модель співпрацює факт жизнь. Зрозуміла. Потому робота, звісно, в этом плані надо. давайте. Так я вже зрозуміла ваша ідеальна модель діяти на упередження, які якихось проблем перше, друге, третє так. Три основні моменти вашої допомоги, допомоги вашого підприємства. Міст. Городу, да? да? Я вам смогу сказать. Прежде всего, это э, обеспечение высокой заработной платы на заводе. Чем выше заработная плата, тем выше отчисления, которые остаются в городе. Тем, естественно, лучше социальный климат на заводе. Второе – это поддержка э, и ветеранов и тех людей, которые сегодня уже не могут активно, активно трудиться и работать. Кроме того, Понимаете, я э, э, один созыв был депутатом городского совета, и второй созыв я депутат областного совета города Никополя. Как я могу не интересоваться? Ко мне на прием приходит более ста человек. сожалению, в основному ту проблема в основному дні це проблема трудоустройства. От я на завод не можу прийняти більше, ніж чим у мене працює на заводі, чим у мене штатних. Місць. Я зрозуміла, у нас дві хвилиночки до кінця відведеного часу. Скажіть мені, будь ласка, енергетична криза. У вас підписаний меморандум між феросплавним заводом і Кабінетом да. міністра України про пільгове користування електроенергією. Щось не можу сьогодні гарно розмовляти. Що воно дає? Дуже коротенько, на півхвилинки. І наступне вам питання. Чем помогает областная власть в решении этих вопросов? Ну, Во-первых, я хотел бы Все с самого части. начала сказать, что это ни, никакая льготная цена. Да? И в меморандуме так не сказано. Это меморандум о сотрудничестве и взаимопонимании между электро предприятиями Украины, а их четыре на Украине, и Кабинетом министров. В прошлом году год практически ушел на то, чтобы доказать, что будет меморандум, будет вот эта цена, которая компенсирует Э, затраты, связанные, ну, это сложно, наверное, так, простому человеку будет услышать, да, а вы, с, да, ком, а с компенсацией вы работы по регулируемому тарифу. Вот, вот так это сказано. Потому что мы работаем по нерегулируемому тарифу. И э, Цена на электроэнергию в Украине практически самая высокая в мире. Она выше, чем в России, чем в Казахстане, выше, чем все наши конкуренты. Доля электроэнергии в себестоимости выпускаемой продукции более 30%. То есть, чем чем выше цена... цей меморандум? У нас чем до дополнительный меморандум? Так. Предприятие стало работать. Так. 300 миллионов долларов за 8 месяцев валютных поступлений, которые сегодня по э, указу, по всем, так сказать, законодательным нормам, сегодня продаются государству, uh -huh, эта валюта приходит. Uh -huh. И около 200 миллионов, мы говорили о зарплате, о налогах, около 200 миллионов гривен за 8 месяцев предприятий перечислены налогов. Из них 75% в городу никополю Прекрасно. Допомога Но. областной власти очень Областная короткая. власть звонит во все колокола, и я уверен, что нас слышат и слушают в Киеве. Потому что не слушать область нельзя. Это 20% всего потенциала областного, э, республиканского. Это 2,5 миллиарда, где 300 миллионов ферросплавного, 2,5 миллиарда это уже за вычетом импорта дала область э, Украины. Это же не кредиты, за которые надо платить, это просто вошли живые деньги, гроши. живые гроши. Mm -hmm. вот. И мы поддерживаем, больше того, должен сказать, что не просто доказываем, что нельзя нас лимитировать и ограничивать, а мы работаем с предприятиями в направлении экономии. И уже про промышленным предприятиям, если сравнить этот период с прошлогодним, мы уже 16% научились экономить газа. Одна дзержинка запустила пылеугольное вдувание, это 30% экономии газа. Насколько я помню, это вообще на, на питания року на Днепропетровщине? Уже про программа энергосбережения, да? это уже программа, Конечно. которая насчитывает не и, один и, год. Зараз и каждый это, год мы докладываем. не, не дуже правильно. Да. Вопрос меморандума, еще раз, вот, mm -hmm. чтобы чтоб понимали. Это быть или не быть, работать или не работать заводу. Будет меморандум, будет завод работать. Потому что это, опять же, это уменьшение цены. Это не льготная цена, это нормальная цена, по которой, кстати, Украина... Э, Продает свою электроэнергию на экспорт. Вот это примерно цена так сказать корреспондирується. Якщо этого не будет, продукция не конкурентно способна. Такую продукцию продать невозможно. Предприятие становится мінус налоги, минус улюбленнее числення, минус куча социального. Uh -huh, uh -huh. Губернатора или не так. на п'ять лет продлить меморандум. Я думаю, так і будет. Дуже гарна. Новина На ней закінчимо на сьогодні. Я дуже рада, що ви прийшли відповіли на и наші запитання. Нагадається була програма інтерв'ю актуальна. Бережіть себе ще побачимося обов'язково. Всім сьогодні. Краще.